Сейчас Серега раскроет все секреты искусства игры на гитаре. Сережа, аплодисменты. Вот, всякая гитара, когда висит на человеке, и когда вот так сидит играет. Но вот так это просто я не знаю. Что это такое? Посмотрите, что творит. Слабовато, можно погромче. Я рад представить замечательного человека, очень доброго по жизни, вот, душевного человека, на самом деле, великолепного музыканта. Перед вами Сергей Свиридов, город Воронеж. Сергей Свиридов. Гитара, группа «Вольный ветер». Тула, я очень рад быть в вашем городе. Спасибо за теплый прием. Будем к вам приезжать чаще. Спасибо. Сергей Свиридов! Воронеж! Дорогие друзья, я сейчас представлю человека, моего друга. С этим человеком я очень много лет проработал, еще будучи в Бутырке, в группе такой. Да? Конечно, Антонио! Великолепный музыкант, прекрасный человек, спортсмен, и еще вдобавок просто замечательный человек. Я предоставляю ему слово, вот сейчас тоже на гитаре он что-нибудь сыграет. Я представляю, наверное, самого старшего в группе, после меня, конечно. Перед вами Антон Смотраков, город Воронеж. Замечательный человек, великолепный музыкант. Ну и, дорогие друзья, давайте слово представим нашему барабанщику. Вот уже говорят, Леха, давай.
Спасибо, что пришли все. Лешка, расскажи анекдот, Леша. Недавно рассказывал. Просим! Штирлиц сидел в своей квартире, раздался в дверь звонок. Штирлиц посмотрел, в глазок стояли двое. Один в фуфайке, второй с лыжником. Фуфлыжники, подумал Штирлиц. Я рад представить замечательного человека. Вот оптимиста по жизни. Вот Леха, если с кем не пообщается, все. С ним просто не захочется расставаться. Действительно замечательный человек, полон энергии, жизнерадостности, вот, ну, с такой очень мощной харизмой. Ну, как музыканта вы уже поняли, что он музыкант действительно великолепный, прекрасный барабанщик. Вот. Я рад представить, дорогие друзья, Алексей Зуев! Алексей Зуев, город Борисоглебск, Воронежская область. Ну, ближе к Тамбову, да, Леша? Так получается. Раньше к Тамбову эта земля относилась. Да, раньше была Тамбовская область, сейчас она Воронежская. Город Борисоглебск, слышали такой, да? Это ехать в сторону Саратова, Волгограда, да, Леша? В сторону Саратова. Вот, и вот Лешка оттуда сидел, стучал, а мне еще буквально как бы ребята из других групп очень известных. Слушай, Володька, у тебя там же барабанщик хороший в этом выпуске. Мы приехали с концертом туда, слушаем, там куколь сидит там. А Леша занимается. Олег, слушай, Володь, ты обрати на него внимание. И вот так вот Алексей занял место в ударной остановке. В группе «Вольный ветер» и достойно занял. Отлично. Замечательный человек, великолепный музыкант. Алексей Зуев. Дорогие друзья, ну и сейчас самый важный момент концерта. Нужно представить нашего фронтмена, Агеша. Наш художественный руководитель, автор музыки, вокалист группы Владимир Шамиров, город Воронеж. Спасибо, Антон. Группа «Вольный ветер». Дорогие друзья, у вас